Добрый день. Тяжелая игра, в которой лидер менялся несколько раз. Были переломы в пользу нашу, были переломы в пользу львовской команды. Но хорошо, что мы вовремя взяли игру в свои руки и довели ее до победного конца. Из минусов отмечу с очень слабый процент попадания нашей команды в первой половине игры мы на скидку так 12 открытых бросков не забили, из которых большое количество трех очков. Процент должен быть выше, это нам сигнал, нужно где-то э, уделить внимание в тренировочном процессе все таки бросковой подготовки. Хотя вторая половина показала, что ребята, в общем-то, с броском дружат. Ну, во-первых, мы очень сильно ограничили состав, мы перестали использовать в игре Максима Теряника, Антона Буцам очень мало с этих пор использовали, это первое А второе, мы очень сократили тактические опции, которые свелись к двум-трем ключевым моментам, которые мы готовили на сегодняшний день Ну, игра длится 40 минут, если вы историю так следите за вот историей, как мы играем. У нас была игра в Николаеве, в которой мы в первой половине доводили разрыв до плюс 30, а закончили игру на последней секунде атакой соперника, которую они к счастью для нас не забили, и мы победили одну очко. То есть мы как 30 выигрывали, так 29 мы за счет усталости, за счет того, что там состав был ограничен гораздо раньше. Вот. Но за самоотдачу я очень хочу поблагодарить сегодня наших ребят. Они бились сегодня шикарно. Молодцы, спасибо им. Они заслужили сегодня своими бойцовскими качествами победу. Спасибо.